Фіновську. Субрада, по рукам телефон, Максим, голоса, говорит пока. Как бы по местах уже. Давай. Смешно типа Когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово здесь. И опять на вокзалы, и опять в поездам, и опять в проводник, гулять белый чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес не послышится слово «Прощай», но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может ступить, и когда я вернусь на дороге, я скажу одно лишь слово «Верь». Красавчик!